Герой нашей программы – кадровый офицер, участник гражданской и Великой Отечественной войн. О его вкладе в победу говорят редкие награды, которыми отмечались особые боевые заслуги. Катиев Хамид Биботович. Военную службу наш герой выбрал осознанно. Но насколько ему представлялась вся сложность выбранного пути, сейчас уже трудно говорить. Точно одно – прошел он его более чем достойно. Катиев Хамид Биботович родился в 1904 году в селении Мужичье. Его боевой путь начался очень рано, он участвовал в гражданской войне. В Далаковском бою он участвовал вместе со своими братьями, также он участвовал в боях за Владикавказ. Они обороняли так называемый Симоновский дом, очень известный, макет которого у нас также есть в экспозиции музея. После окончания гражданской войны он поступил на постоянную военную службу, пошел учиться в военно-политическую школу Северокавказского округа, после окончания поступил в Горскую национальную кавалерийскую школу и после окончания стал кадровым офицером. Его талант был виден еще тогда, и ему доверяли командовать очень важными подразделениями, в том числе и кавалерийскими эскадронами в составе стрелковых частей. В 1941 году война застала его в ранге кадрового офицера, и его постоянные просьбы об отправке его на фронт были удовлетворены, и так он стал полевым командиром. В 1943 году он прошел курсы повышения квалификации и дослужился до звания майора. Среди его наград очень много редких медалей, в том числе и Чехословацкий военный крест. Родился наш герой в предгорной части современного Сунжинского района Ингушетии. Впоследствии судьба забрасывала Хамида Катиева в разные места, но красота родного села всегда стояла перед глазами и тянула обратно. Отец родился в селении Мужичи Галашкинского района. Вот. В семье дед был сам крестьянином. В семье было их 6 братьев. Отец 1904 года. Хамид, наверное, как и многие его сверстники, мечтал о военной службе. Осуществлению мечты, увы, далекой от мальчишеских представлений, поспособствовало и время. Юность нашего героя пришлась на годы гражданской войны. Вот у Базуркина призыв есть, там, где описывается защита в Орджоникидзе дома Симонова. Вот отец уже был участником обороны этого дома Симонова. Ему тогда было, как говорят, лет 14. Ну, отец уже в тот период времени, уже у него была, как говорится, как это можно выразиться, стремление, наверное, к военной службе. В армию, можно сказать, он вступил еще на заре советской власти. Да. Будучи совсем молодым, в 17-летнем возрасте, они вместе со старшими братьями оказались в Симоновском доме. Здесь очень хорошо это пишет наш писатель Базоркин Идрис. В основу повести легли реальные события, связанные с осадой Симоновского дома, 18-й год, январь, отражающие общую обстановку Ингушетии к началу революции, революционной борьбы за власть Советов. Автор приносит глубокую благодарность ветеранам гражданской войны, товарищам Резаковой Тамаре Ивановне, Катиеву Ахмеду и Катиеву Хамиду, бывшим защитникам Симоновского дома. Следующий абзац этого повести «Призыв» говорит: Катиев Хамид, тоненький, высокий, с черными глазами, с пушком на верхней губе. Он стоял рядом с Альбертом. Альберт у них руководитель. И тоже любовался дикой красотой необузданной реки. Видимо, это река Терек.
В 18 году уже он участвовал в гражданской войне, был в красных партизанах. В 20 году он уже поступает в кавалерийскую школу, потом курсы военных командиров. Папа уже перед войной, отец, был комиссаром военкомата в городе Георгиевске Ставропольского края. Многочисленная семья Катиевых была на редкость дружной. Даже для того времени удивительно то, что все братья вместе со своими семьями жили одним домом, делились всем, были единым целым. Мы жили на Редантии, в большом доме. 6 братьев, вся семья вместе в одной семье жили. Хамид, например, был военный, он дома не был. Ахмед в Орджоникидзе жил со своей семьей, и мы тоже жили с ним же в Орджоникидзе, учились. Мой брат и я. В общем, нас было 4, а в Хамида семья, девочка и мальчик был. Хамид жил, Георгиевский, он был военкомом перед войной. Я лично до депортации в 10-летнем возрасте, все, как Марьям отметила, семьи всех 6 братьев жили в одном доме, состоявшем из 8 комнат. Очень нравилось, что он высокий, красивый, в военной форме. Приезжает 1 раз в году, и то на некоторое время, на короткое время, где-то не больше недели. В течение этой недели объехать родственников, которых немало, наверное, тогда было. Великую Отечественную войну Хамид Катиев встретил кадровым офицером на ответственной военной должности. Несколько раз был ранен, но воевал до победного конца. Отличился на всех участках фронта, где ему пришлось побывать. Он добровольно уехал на фронт. Никто ничего не знал, ни с кем не попрощался. Он приехал, с отцом что-то переговорил, и все. И уехал, мы даже не знали, он уехал или нет. Мы же тогда не такие большие были. С 41 года по 46 год он участвовал в боевых действиях, был участником Великой Отечественной войны. В 1946 году он уже вернулся из западной группы войск. Войну-то он закончил в Чехословакии, он освобождал Чехословакию. Вот. Был награжден высшей наградой Чехословакии Золотым крестом. Возвращение к родным, правда, не в любимую Ингушетию, как бы того хотелось, а в Казахстан. Но и здесь наш герой справился со всеми трудностями. Отец в 1946 году вернулся с армии, был демобилизован в 1946 году. Мать, у меня старшие брат и сестра были. Вот, они находились в Казахстане. Ему дали вид на жительство в городе Алма-Ате, туда. Тогда ему было разрешено своих братьев и сестер, и родных, там, и отца, или если есть мать, забрать с собой туда, на место жительства, где хотел бы обустроиться отец. Ну вот тогда он забрал своих родных в Алма-Ату. Вернулся он в 1946 году в столицу Казахстана, Алмата. Мы тогда находились в Кокчетаве. Но наша семья, моя мать и как раз его жена все время были вместе. Он приезжает сразу в столицу Казахстана, в Алмата, там становится на учет. На земельном участке, выделенном под строительство дома, построил дом. Все люди ждали, не то, что мы ждали, что он домой приедет. Они ждали, каждый день выезжали навстречу поезду, чтобы встретить его.
В Алма-Ате Хамид устроился на хорошую работу, которая, может быть, для кого-то другого стала бы возможностью улучшения материальных условий. Но наш герой был предельно честным и порядочным. Секретарем партийной организации он был. А в руках партийной организации тогда, после войны вскоре, была большая власть. И в то же время он заведовал большим материальным складом, где и сахар был сосредоточен, где и другие продукты питания были. Ну, никогда в жизни, чтобы он оттуда, если можно даже выписать что-то и уплатить оттуда, о том, чтобы унести или так, этого вообще такой мысли допустить нельзя было. По возвращении на родину Хамид Катиев активно включился в процесс налаживания жизни в восстановленной республике. Его знания и опыт были крайне востребованы. В 1957 году мы переехали вторым эшелоном. Как сегодня, мне было 10 лет. Мы в тот период времени, отец вышел на работу в Президиум Верховного Совета. Он был завотделом по примирению кровников. Года 3, наверное, проработал в Президиуме. Потом он вышел на работу председателем сельсовета мужичей. Его туда тянуло всегда мужичи. Вернулся обратно в Грозно. Мы в Грозном жили. Истинные герои войны, прошедшие через самое ее пекло, обычно не любят рассказывать о том, что им пришлось пережить. Не был исключением и Хамид. О войне этой темы у нас не существовало. То, что знал отец, то, что он прошел, об этом и говорить не приходилось. Не хотел. Многое Руслан открыл для себя об отце, когда стал изучать его личное дело, искать о нем материалы. В 1991 году у нас соседка была, она работала в Черногорском военкомате, в городе Грозном, в центральном военкомате. А там это вот отца личное дело, пенсионное личное дело. И она сестренке сказала: вы знаете, говорит, что-то так время какое-то напряженное, вы возьмите, пожалуйста, личное дело, заберите его, говорит. Отца уже в живых-то не было, отец скончался в 1972 году. Вот, заберите, говорит. Жалко будет, если пропадет. И мы чисто случайно, я уже здесь работал здесь на телевидении, вот, чисто случайно, просматривая личное дело, я наткнулся вот на наградной лист отца. Это наградной лист. Отец был представлен к ордену Ленина в 1946 году. В 1946 году отец демобилизовался. А перед как раз демобилизацией он был представлен к ордену Ленина. Вот Епишев здесь вот все эти. И я так еще задумался. Касаясь этого вопроса, я начал переписку. Я обратился с этим письмом сюда к нам в военкомат. Ты давай, говорит, поднимай дело, если поднимаешь дело, поднимай дело через архив. Это в Подольске. Ну, я выехал в Подольск. Да, его представляли, говорит, не в 1946-м, говорит, а в 1943 году ваш отец был представлен к ордену Ленина. Вот наградной лист. Действительно, его представляли в 1943 году, но неизвестно по каким причинам. В 1944 году указом Президиума Верховного Совета СССР вот, они заменили награду орден Ленина на орден Красного Знамени. Образованный, начитанный Хамид Катиев приложил все возможные усилия для того, чтобы его дети и многочисленные племянники получили образование. Он понимал, что это самый надежный и беспроигрышный вклад. Настолько обращал он внимание, чтобы дети учились. И дети действительно не только его личные, всех братьев
И девочки должны учиться, и мальчики должны учиться. И все условия, какие можно было создать для них, он пытался создать. У нас в семье 5 человек. 3 сестры нас и 2 брата было. Раз и навсегда, с самого первого дня, как я пошел в школу, была установка. Вы должны получить образование. Вот и все. И требование было, вы знаете, отец постоянно, в неделю 2-3 раза он дневник листал от начала до конца. И каждый раз. И в строгости он держал. Почему? Потому что он понимал, что только образованный человек может что-то добиться, чего-то добиться в этой жизни. Безграничная доброта нашего героя, порядочность, готовность помочь – всем этим объяснялась огромная любовь к нему и со стороны родных, и со стороны всех, кто его знал. Отец был требовательный, но очень и очень общительный. Он вообще был любимчиком в нашей фамилии. Очень жизнерадостный. Вы знаете, вот так ты на него посмотришь, поневоле ты его полюбишь. Вот как будто он тебе знакомый, родственник, вот такое состояние было. Что мне хочется подчеркнуть, я, например, в этой семье чувствовала как самый родной человек. Да. Никогда ни он, ни она, тетя, его жена, чтобы взглянули недовольным взглядом Этого в не мою было. сторону, не было. Наоборот, Все мы там. все делалось далеко, можно сказать, тогда все жили бедно. Его единственная пенсия наш этот самый семейный бюджет составлял. А людей было много. Потому что рассказывают о Хамиде Котееве его родные, чувствуется, что он был человеком тонкой душевной организации. Хамид очень любил природу и, выйдя на заслуженный отдых, смог заняться тем, к чему тяготел. Последние лет 6-7 он не работал, он уже занимался пасекой, он был любитель. У него была своя пасека, выезжал ежегодно. Занимался этими ульями и был поражен работой этих пчел, как она у них строго распределена, какие категории, что выполняет. Но у него страшная тяга была, страшная тяга. Если бы в его силах тогда, я имею в виду, он моложе был бы, лет на 20-30, да, он обязательно бы построил бы дом в Мужичах. Он в 1972 году умер от инфаркта. Это такой день, я до сих пор, как вспомнишь, прям мне плохо. О таких людях, как Хамид Котеев, необходимо знать и рассказывать не потому, что это нужно его родным. Это нужно всем, особенно подрастающему поколению, для которого нужны реальные, ненадуманные примеры того, как должен человек пройти свой жизненный путь. Они не получили вот ту оценку, да, при жизни, которую заслужили. И это, я же говорю, это мы сегодня, а сколько, я же говорю, я же знаю же, сколько кадровых офицеров, ингушей, которые просто забыты. А о них надо говорить каждый день.
Почему? Потому что на них нужно равняться.